Дорогие товарищи, попробую прочитать одним дублем, без всяких нарезок, стихотворение Сергея Поделкова, 1912 года рождения, он совсем недавно ушел, которое называется «Дождь в саду». Абсолютный шедевр классической поэзии, пушкинский слог, такое пушкинское звучание. Ну, я думаю, вы сами составите свое впечатление. Итак, «Дождь в саду». Сергей Поделков. Июль. Гудит в листве горячей, и солнце плавится плеща. Я в Радонеже, я на даче, я в ожидании дождя. Какая сила пялит тучу над горизонтом вширь и ввысь. Гроза восходит круче, круче. Края в полнеба раздались, как жилисто мускулатура, вся в нервных вспышках и толчках. Гром проскакал прыжками тура над дубом и застрял в ветвях. Горсть ливня в стекла, шум ненастья, и сумерками скраден день. Цветы раскрыли жадно пасти, ладони распластал ревень. Сбегает дождь по черепице, а мне, отшельнику, рассвет мерещится. Мелькают спицы сквозь хлябь под брюхами карет. Взгляд входит в тень времен кромешных, воспринимаю как свои и русский споры марш потешных и гнущиеся колеи. То пряну в морось, то в снежинки. Мой стол не стол, все на скаку. Подковы букв летят с машинки, чтоб лечь убористо в строку. Слыхать 22-го года, ревмя ревущую молву, царь из персидского похода Петр ворочается в Москву. От здравиц пушечных трясется земля. Игра колоколов. Персидский конь под мыслью гнется, рука плывет поверх голов, въезжает в гул богослужения сквозь триумфальные врата. На них Тимир копи видения, вязь изречения неспроста. Но цепок глаз вон, средь соломы птенцы Петра в золотых гнездах. Какие, чьи взошли хоромы на государственных дрожжах? Спесь казнократство, как зараза, и поднят на ноги сенат. Преображенского приказа огни допросные горят, и в шубе старой и короткой барон Шафиров, рыж и толст, почти младенческой походкой взошел неловко на помост. И мне
казнить. Но прежде сам я на плаху голову кладу. Топор морозный нависает. Но что там деется в саду? Из беглой вспышки наваждением она возникла. Блеск плаща. Она взбегает по ступеням в сопровождении дождя. Ее налет неописуем. Дом заняла собой, смеясь, обняв меня и поцелуя. Приостанавливает казнь. Гуляй, барон, и смерти холод не прикоснется с плахи вновь. И я, как прежде, свеж и молод, как прежде, верую в любовь.